Вот ребята подъезжают. Сейчас посмотрим, что. Пацаны, не материтесь. Сюда бери весла, смотри, с вас стаскивай. Че, вообще не в моготу, да? Бля, и где там пизда вообще. Макс, не матерись. Там оттуда. Ты че, Макс, боишься по волне идти? Наоборот, газу дал, она вышла наверх и пошла. Тарёк, тебя мокрый весь, тормози. Да не, наоборот, блядь. Вот чем вы медленнее, тем больше черпаете. Ну, я думал, ты там газанешь, смотрю, что-то затаился. Так там Олега очень, очень шибко, блин. А, да? Очень шибко. Базара Да, нет, смотри, мокрый весь. Ну да. Сега, ты тоже вообще насквозь, да? Мы с ним вдвоем. Ага. Ну ладно, что вот, не повезло нам так, и что теперь? Что, вообще не поклевки, Макс? Не, вон они тоже, видишь, как Ну, есть ползут вот. да-да-да. Не, ну что ползут, они нормально, Олег-то знает, они идут, видишь, по волне нормально, а ты вон там, он забздел и тихонечко, блядь, так переплываешь. Зачем мне говорить? Вышел на волну, как дал газу, она наверх вышла и пошла. Оно ничего, потом волна как вот такая. Он мне говорит, давай направо, давай налево. Ну, Нет, ну конечно, всегда ближе к берегу лучше. дальше ему этого, а надо потом ублажать. Вдоль волны. Ну понял, Сега. Ну Дальше что, ему надо ублажать. ну да, Давай налево, давай направо. Кисметью, видишь, нам помогло. Налево набрал. Я хотел на тот берег и вдоль волны. Он говорит, перевернет. Ну ладно, надеемся, что может вечером что-нибудь стихнет маленько. Ну, конечно. Нихуя не сухие. Ты как? Они вдвоем на задней лапе. Ямаха прибыла. Покажи, Валяр, рыбу. Да, эти нарыбачились. В общем, тоже по нолям, да? Айда соскочишь с бананом. Я соскочу. Я маленечко, все, ну ладно, смотрим дальше.